не всегда люди, у которых пропал близкий человек, обращаются в Лиза Алерт. Поэтому полной статистики, какое количество точное людей пропало в Крыму за этот период, мы не знаем. Но в отряд поступило 97 заявок. И в этом случае обращались люди, которые просили оказать помощь в поиске их близких. Из этих 97 заявок, 67 заявок отработаны со статусом «найден жив». То есть такое подавляющее большинство. Но, к сожалению, погибших. Есть 5 погибших. 9 человек не найдены, поиски по ним продолжаются. Больше пропадают пожилые люди, которые с возрастом начинают страдать деменцией. То есть, это вот такая болезнь, они уходят из дома, и если родственники вовремя к нам обращаются, мы активно включаемся в их поиски. Подростки, с подростками тоже такое случается, у них тоже есть какие-то свои причины, почему они покидают дом. Прежде всего, научите ребенка не паниковать и никуда не уходить с места пропажи. Объясните ему, что ищут его родители. Он родителей искать не должен. Поэтому пускай он остается на месте. Обязательно выучите с ребенком номер телефона. Потому что наши дети не знают наизусть номера телефона родителей. Они просто могут нажать кнопку. Но есть ситуации, когда телефон сел или когда телефон ты с собой не взял. А знание номера телефона – это очень большой шанс на успех. Разумеется, есть отдельная тема у нас с посторонними людьми, как себя вести, во что одеть ребенка. Но для этого приглашайте нас в школу. Мы придем и проведем беседу для ваших детей. А вообще для всех крымчан и для всех людей рекомендации основные, пожалуй, вот такие. Во-первых, не медлите, а во-вторых, будьте внимательны, пожалуйста. Потому что вокруг много людей, которые нуждаются в помощи. Это могут быть старики, это могут быть детки, которые крутят головами по сторонам. Научившись это делать, можем спасти много жизней. Тогда, когда у вас появляется подозрение, понимание о том, что ваш близкий пропал, вам необходимо бить тревогу. В Лиза Алерт есть высказывание, которое, к сожалению, оправдывается. Медлить значит хоронить. То есть чем быстрее человека начинают искать, тем больше шансов у человека, который пропал, выжить. Поэтому в случае, если вы считаете, что с вашим близким случилась беда, вы незамедлительно обращайтесь в отделение полиции, звоните по номеру 112, после этого можете обращаться к нам. Можете звонить на горячую линию Лиза Алерт.